Всем привет, друзья! С вами Реальный Басист. И сегодня у нас на обзоре абсолютно новый, недавно вышедший синтезатор от компании Arturia, который называется Mini Freak. Mini Freak — это гибридный цифроаналоговый синтезатор, шестиголосная полифония. Также здесь очень много различных вариантов синтеза, куча алгоритмов для тех, кто любит заниматься саунд-дизайном. Я думаю, что будут просто очень рады этому синтезатору. Встроенные эффекты. Сам синтезатор является стереофоническим. И также здесь у нас весьма симпатичная трехоктавная клавиатура с Velocity, с автотачем и всеми современными плюшками. Ну и давайте посмотрим на него поподробнее и начнем с задней панели с вариантов подключения. А на задней панели у нас мы видим 3 пятиштырьковых MIDI разъема in, out и through для подключения к другим синтезаторам, драм-машинам, возможно, каким-то еще устройствам, MIDI-хабам. Также у нас USB-порт для подключения к компьютеру, обновления прошивки и так далее. Дальше у нас джек-разъем для подключения педали сустейна, 3 мини-джек-разъема для подключение аналогового клока, in, out и reset сигналы, выход на наушники, стереовыход, стереопара, собственно, основной выход, ну и подключение адаптера. Ну и начнем с секции осцилляторов. У нас здесь на борту 2 осциллятора, переключаются они вот этой кнопкой, выбираем либо первый, либо второй, и вот этими крутилками мы настраиваем уже параметры звучания того или иного осциллятора. Октавы мы переключаем вот этими кнопками, и также у нас очень важная кнопка Shift, которая включает дополнительные второстепенные функции, которые в свою очередь вот голубым шрифтом написаны. Если у нас вот под крутилкой или кнопкой вы видите голубой шрифт, соответственно, нажимаем Shift и активируем эту функцию таким вот образом. И сейчас давайте послушаем наши осцилляторы. Вот этой ручкой черной можно, собственно, настраивать, то есть производить тюнинг наших осцилляторов. Можно их настраивать в интервал, в октаву, можно детюнить. Эта ручка отвечает за тип, за алгоритм. И вот эти 3 ручки у нас отвечают за, соответственно, параметры звучания того или иного осциллятора на выбранном алгоритме. Это форма волны, это тембр и shape. И, соответственно, громкость того или иного алгоритма мы тоже можем независимо друг от друга регулировать. И давайте сейчас мы пройдемся коротко по алгоритмам. Их здесь очень много. И чтобы не затягивать это видео, не делать его длиной 2 часа, я буквально быстренько пробегусь по всем этим алгоритмам. Первый алгоритм называется Basic Waves, который дает нам самые основные формы волны, традиционные для любого аналогового осциллятора. Следующий алгоритм Super Wave. Идем дальше. Следующий алгоритм называется Harmonic. Далее Car plus Strong. Такой более перкуссионный. Далее виртуальный аналог. Waveshaper алгоритм. Некий такой waveshaper в стиле буклы. Кто знает, тот поймет. Дальше двухоператорный FM синтез.
Дальше алгоритм Formant, который некие такие гласные имитирует. Следующий speech симулятор. Следующий алгоритм называется Model. Такой более перкуссионный. Далее у нас алгоритм, называемый Noise, который дает нам различные варианты нойза. От белого шума до такого металлического нойза. Очень хороший алгоритм для создания перкуссионных звуков. Название следующего алгоритма говорит само за себя. Это алгоритм Bass. Далее SO-X для создания каких-то пилообразных волн интересных. Следующий называется Harm. Ну и еще один алгоритм называется Audio In. Я не упомянул о том, что здесь у нас есть аудиовход, и, соответственно, если вы выбираете этот алгоритм, то вместо осциллятора у нас звучит какой-то внешний аудиоисточник, который вы можете пропустить через фильтр, через встроенные эффекты и весь, собственно, тракт сигнала, который у нас есть в данном синтезаторе. Ну и теперь я переключился на осциллятор номер 2, и здесь есть парочку дополнительных алгоритмов, которых нет в осцилляторе номер 1. И тоже давайте по ним быстренько пробежимся. Во-первых, здесь есть FM-RM алгоритм, что переводится как FM-синтез и ринг-модуляция. И вот давайте послушаем. Здесь в чем смысл? Смысл в том, что у нас первый осциллятор модулирует второй осциллятор либо как FM, то есть частотная модуляция, либо как RM, то есть ринг-модуляция. И давайте добавим, собственно, эту модуляцию. Следующие несколько алгоритмов, которые существуют только во втором осцилляторе, это различные типы фильтров. То есть второй осциллятор у нас может быть не осциллятором, а цифровым фильтром, через который мы пропускаем наш первый осциллятор вне, так сказать, зависимости от нашего основного фильтра. То есть это дополнительные фильтры. Давайте быстренько их тоже послушаем. Для этого включим первый осциллятор сначала. И перейдем на второй и выберем мультифильтр. Далее, следующий алгоритм — это Surgeon фильтр. Здесь у нас несколько вариантов фильтров, то есть это Low Pass, Band Pass, High Pass и Notch фильтр. Дальше у нас есть COM фильтр. Это что-то наподобие хоруса, фленджера. Ну, еще один фильтр — это фейзер фильтр.
Также у нас есть здесь эффект Destroy. Но это, по сути, такой вариант бит-крашера. Ну и, собственно, вот все алгоритмы, которые у нас есть, мы посмотрели. Далее у нас есть замечательный аналоговый фильтр, то есть все эти осцилляторы у нас проходят через аналоговый фильтр. 3 типа фильтра у нас здесь присутствует: low pass, band pass и high pass. Переключается вот этой кнопкой. Соответственно, у нас частота среза, резонанс и глубина модуляции влияет от ADSR огибающий. Вот у нас это огибающее. Давайте послушаем, как это звучит. Наш замечательный фильтр. Low pass, band pass и high pass. Давайте резонанс выкрутим на 50%. Практически на 100%. И резонанс здесь у нас может самоосциллироваться. Давайте посмотрим теперь влияние огибающей. Здесь эта крутилка биполярная. Можно как в положительную, так и в отрицательную сторону ее крутить. Делать такие вот плаки, либо более что-то плавное, мягкое. И так далее. Далее у нас есть здесь 3 слота для эффектов. Достаточно большой выбор встроенных эффектов. Вот у нас выбран первый слот. Переключаем между слотами вот этой кнопкой. И, собственно, выбираем эффекты. Здесь у нас есть хорус, фейзер, фленджер, дисторшн, бит-крашер, эквалайзер, естественно, ревер и дилей, компрессор, то есть все, что нужно. Ну, давайте вот выберем, например, фейзер, активируем его. Добавляем глубину, манипулируем различными параметрами. И вот здесь у нас голубым шрифтом написана дополнительная функция. При помощи клавиши Shift и крутим эту крутилку, удерживаем и выбираем различные типы фейзера. То есть у нас фейзер не один, а, ну, сколько там, 4-5 различных вариантов. Вот, давайте послушаем парочку из них. Вот, дальше. Во втором слоте давайте добавим Delay. Активируем. И тоже различные варианты у нас дилея здесь присутствуют. Это стандартный цифровой дилей, синхронизированный с темпом дилей нашего секвенсора, стерео дилей, пинг-понг дилей и так далее. Давайте сделаем пинг-понг, например. И в третьем слоте также поставим ревер. Активизируем. И таким же образом мы можем выбирать различные варианты ревера. У нас есть длинный ревер, холл, плейт, эхо, рум и так далее. То есть, в принципе, на любой вкус практически здесь все есть. Дальше поговорим о модуляции. Здесь у нас есть основная ADSR огибающая, которая по умолчанию у нас влияет на фильтр. В принципе, я об этом уже показал. Также у нас здесь есть огибающая, которая называется Cycling Envelope. То есть это такая более упрощенная огибающая, но она может работать в 3 режимах. Это, ну, как стандартная огибающая. Также у нас она может быть зациклена в режиме Run и в режиме Loop.
И давайте посмотрим, здесь вот на экранчике отображается, мы можем этой огибающей здесь изменять, естественно, частоту. И у нас здесь есть параметры, ну, не такие стандартные, как на обычной огибающей. У нас здесь есть Rise, Fall и Hold Sustain. И второстепенные функции — это, собственно, форма волны. Мы можем сделать ее более такую вогнутую, экспоненциальную, либо логарифмическую. И давайте сразу поговорим о модуляционной матрице. Поскольку у нас не запачена вот эта вот цикличная огибающая, давайте ее запачим на какой-нибудь из параметров. Ну, например, на параметр тембр. Ну и давайте эту огибающую запачим, например, на тембр. Для этого мы обращаемся к нашей модуляционной матрице. Вот у нас первая строка — это цикличная огибающая. Мы находим пересечение с параметром тембр, на который хотим запачить. Кликаем, ну и вращаем, выбираем глубину модуляции, которая нас интересует. Выбираем параметр Run. Ну и все, собственно, вот у нас получилось. Далее мы уже вот этими крутилками, собственно, настраиваем ту форму волны, которая нас интересует. Включаем в режим луп. Я сейчас нажал Hold, чтобы освободить руки, и вот второстепенными функциями также манипулировал непосредственно кривыми нашей огибающей, то есть делал более такую плавную кривую, более резкую кривую. И, собственно, вы слышите, как меняется звук. И в дополнение к огибающей цикличной у нас также есть и LFO. LFO у нас с одной стороны простое, здесь у нас их две штуки, также между первым и вторым переключаем. Можно непосредственно менять скорость колебания и менять также форму волны. Вот у нас есть все традиционные формы: треугольник, пила, квадрат, рандомная форма волны, плавная рандомная, экспоненциальная пила, восходящая пила. И есть у нас еще несколько таких вот юзерских форм. Ну и давайте про юзерские LFO немножечко подробнее поговорим, потому что это очень крутая фишка, которую я нигде, ни на каких других синтах не видел. Смотрите, ну вот я замапил LFO опять на параметр тембр, чтобы было понятно, наглядно. Вот они, все наши формы волны. И теперь, если мы хотим загрузить какую-то юзерскую форму волны, нестандартную, мы нажимаем вот Shift и второстепенная функция Load. И вот у нас тут куча всяких таких интересных, нестандартных форм волны получается. Давайте несколько из них послушаем. Вот такая. И так далее. Чтобы отредактировать вот эту вот кастомовую форму волны, мы нажимаем Shift Edit. И теперь у нас вот эти 16 огонечков, они отображают наши 16 шагов вот этой формы волны. И мы удерживаем нужный нам шаг. И вот при помощи вот этих слайдеров мы можем, собственно, их редактировать. Причем мы можем редактировать амплитуду. Она биполярная, как выше нуля, так и ниже нуля. Вот. И также можем форму кривой нашей, то есть сделать ее более резкой, менее резкой. Очень
такая достаточно удобная, простая, гибкая настройка. Отредактировали, и получается какая-то вот другая форма волны. Вот, и таким же образом мы можем создавать наши формы волны, их сохранять, и у нас будет такое абсолютно уникальное кастомовое LFO для тех или иных музыкальных задач. Ну и далее один из наиважнейших элементов этого синтезатора — это вот эта модуляционная матрица. В принципе, как она работает, я уже показал. Все очень просто. Выбираем источник модуляции, выбираем назначение модуляции, кликаем, делаем глубину модуляции, вращая энкодер, и все работает. Кроме всех источников и всех основных назначений, у нас есть также 3 юзерских назначения. Они очень просто работают. Мы нажимаем кнопку, крутим тот параметр, который мы хотим смодулировать, ну, например, вот атака нашей огибающей. И, собственно, все. Мы назначили этот параметр юзерский на атаку, и также крутим энкодер, и выбираем этот параметр, и у нас все работает. То есть здесь все очень просто, в этом плане очень интуитивно, и можно много очень таких точек ставить на матрице, много различных параметров одновременно модулировать. Практически особо ограничений у нас здесь нет. Теперь давайте поговорим вот об этих вот слайдерах. У них здесь 3 режима работы, переключаемых вот этими 3 кнопками. И первый режим — это традиционный Mod Wheel и Pitch Wheel. Собственно, все, как и мы предполагаем, работает. Pitch Wheel, Mod Wheel назначается при помощи модуляционной матрицы на любой параметр. Можем назначить на фильтр, на все что угодно. И дальше второй режим — это макросы. Тоже можем назначить на различные параметры. По умолчанию вот в этом пресете переключает октавы. Здесь какая-то модуляция. И третий режим в режиме арпеджиатора. Давайте включим арпеджиатор. Нажму Hold и поиграюсь, посмотрю, что делает в этом режиме вот эти вот наши слайдеры. То есть первый слайдер у нас расширяет гейт, делает его более широким. То есть звук становится менее стаккатным. А вот этот слайдер, он называется Spice, то есть он добавляет каких-то более рандомных событий в данное арпеджио. Давайте теперь подробнее поговорим об арпеджиаторе. Различные режимы у нас здесь присутствуют. И здесь, в принципе, достаточно много всего у нас представлено. Первые несколько вариантов — это различные способы проигрывания арпеджио. То есть это вверх, это вниз, это вверх-вниз, это рандомное. Дальше ордер — это когда он играет именно в таком варианте, в каком вы, собственно, нажимаете ноты. То есть каждый раз, когда я нажимаю один и тот же аккорд, он немножечко по-разному проигрывает. Ну и так далее. Есть такой интересный режим, который называется Walk. Он рандомно некоторые ноты повторяет там по 2 раза. Есть полирежим. Здесь все слышно и так. Режим паттерн, он генерирует какой-то определенный паттерн из нот, которые вы играете, и, собственно, его сохраняет. Далее различные октавы можно делать. То есть в одной октаве, в 2 октавах, в 3 и так далее, в 4. Повторение.
каждую ноту по несколько раз повторяет. Дальше у нас функция Ratchet, которая проигрывает, ретриггерит каждую ноту по 2 раза. Может быть, вот в таком варианте не очень слышно хорошо, нужна более острая атака. Ну и дальше у нас рандомизация октавы присутствует. Очень красиво он видоизменяет наш арпеджиатор. И также у нас есть функция Mutate. Каждый раз, когда вы ее активизируете, он создает какой-то новый паттерн и его удерживает. Когда вы ее снова активируете, он снова что-то новое создает. В общем, очень много вариантов манипуляций нашего арпеджио. И мне вот лично это очень нравится, потому что можно создавать какие-то совершенно прикольно звучащие мелодические фигуры из буквально там 3-4 нот. Давайте посмотрим теперь на секвенсор, активируем его и давайте запишем какую-нибудь секвенцию. Секвенция, кстати, полифоническая, можно аккорд сюда записать. Ну вот, допустим, так. Включаем. Можно менять темп и также параметр свинг. Секвенция, вот я забил 16 шагов. Здесь у нас 4 страницы по 16. Можно сделать, собственно, 64 шага максимум. Также у нас здесь есть кнопка Last Step. Можно сделать любое количество нечетное. Например, вот всего 4. Также очень интересная здесь фишка. Когда мы включаем секвенцию, нажимаем play, мы можем параллельно играть что-то на клавиатуре. Это, по-моему, очень классная штука. Если мы нажмем на стоп, у нас ничего не играет. При нажатии клавиши у нас также срабатывает секвенция. И мы таким образом можем ее транспонировать. Тоже очень такая прикольная штука. Ну и в режиме работы секвенции, когда мы включаем вот в 3-й режим наши слайдеры, мы также можем управлять вот немного рандомизацией проигрывания этой секвенции и, собственно, гейтом. Вот давайте сейчас это продемонстрируем. Вот этот слайдер добавляет такой рандомизации, по-моему, это очень прикольно. Ну и также здесь в этой секвенции можно прописывать 4 дорожки модуляции. Активируем Mods, включаем нашу секвенцию и включаем запись.
Ну вот я прописал целых 3 дорожки модуляционных. Это скорость изменения формы, тембра, ну и катов, частота среза фильтра. Можно их прописывать до 4 дорожек на каждую секвенцию. Можно потом все это достаточно гибко редактировать. Так же, как вот с кастомовым юзерским LFO, как я показывал до этого. Все очень удобно, очень здорово. И вполне, так сказать, гибко все это сохраняется в пресеты. И, на мой взгляд, это еще один такой большой плюс данного синта. Этот синтезатор у нас имеет 4 режима работы. Первый режим — это монофонический, когда у нас в один момент времени может проигрываться только одна нота. Собственно, этот режим хорош для басов. Второй режим — полифонический, в котором у нас заявленная шестиголосная полифония работает. Для создания пэдов и так далее. Дальше, парафонический. Здесь у нас может работать как бы целых 12 голосов, одновременно звучать 12 нот, поскольку у нас вот эти 2 осциллятора начинают работать независимо. Но фильтров у нас все равно здесь 6 аналоговых, поэтому, ну, это не стопроцентная полифония, она называется парафонией. И 4-й режим — это режим унисон. Он добавляет такой вот детюн кайфовый для создания жирных таких лидов и каких-то кайфовых арпеджио и так далее. Вот, собственно говоря, основные фишки данного синтезатора. Также хочу упомянуть о том, что у нас здесь есть весьма глубокое меню настроек, меню и Sound Edit. То есть здесь мы можем параметры звука настраивать. Также у нас есть меню Utility. Это всякие настройки MIDI, настройки аудиораутинга, раутинга эффектов и прочее, прочее. И, естественно, у нас здесь есть пресеты на борту. У нас заводские пресеты, их 256. Очень классные пресеты. И также у нас есть куча слотов для юзерских пресетов, которые можно здесь сохранять. Ну и что касается моего впечатления об этом синте, я хочу сказать, что это, наверное, один из самых таких гибко настраиваемых синтезаторов, которые только есть сейчас вообще на рынке. Здесь настолько много вариантов модуляции, можно какие-то космические тембры здесь создавать, и, на мой взгляд, это просто рай для любителей саунд-дизайна. Единственный минус, который я бы, наверное... это уже я придираюсь. Это вот не всегда срабатывают вот эти вот тач-чувствительные кнопки. То есть здесь кнопки не физические, а они чувствительны к прикосновению. Они не всегда четко срабатывают, и поэтому, собственно, особенно play и пауза, вот, видите, скажем, 70% из 100 они срабатывают от прикосновения. И, это не то, чтобы прям напрягает, но иногда может как-то быть неудобно. А в целом это отличный прибор, который очень жирно и вкусно звучит. Ну и вариантов саунд-дизайна здесь просто неограниченное количество. Друзья, на этом все. Ставьте лайки, подписки, нажмите на колокольчик для получения уведомлений. И до скорых встреч. Увидимся. Разъем для... Профессионал. А что такое? Слышно, как у тебя там сообщения отправляются. Я не слышу ничего. Потому что ты глухой, как и любой профессиональный звукорежиссер. Ага. Не-не-не, погоди.